Здравствуйте, добро пожаловать в мой челлендж с будильником. Итак, правила челленджа: 1. Выполнять пункты по будильнику. 2. Не пропускать ни один пункт. 3. Не нарушать правила. 4. Если что-то не выполнили, то все, челлендж провален. Итак, я знаю, что будет в конце, и я не хочу спойлерить. Итак, и не буду, а то меня закидают тапками. Если вы слышали и так в прошлом тексте, то я не знаю, что это за фигня, наверное, звуковой призрак Ха. Этот челлендж я хотел снять еще год назад, но что-то мне не понравилось там, хоть и все видео было нормальное, но что-то 13-летнему мне не понравилось, и вот я решил переснял, и вроде нормально. Не буду задерживать вас на вступлении, и предлагаю начинать. А можно я этот челлендж отменю? Я уже сколько? Да, 4 минуты. 3 минуты пролистал ТикТок. А как? Уже 4 минуты. Уже как-никак. И 7 утра. И по пункту я должен, типа, прямо сейчас проснуться, одеться, умыться, заняться зарядкой, чтобы проснуться окончательно, но кто-то не спал. И у кого-то походка кауаки. Сейчас на японском забазарю, блин. Как у алкаша какого-то, который только недавно от пьянки отходит. Я в ТикТоке сидел до 7, блядь. Чуть не перевернулся до 7 утра. А, это я здесь сегодня сидел. Ой, сегодня? Вчера? Ой. Мне реально надо умываться. Всем пока. Ой. Дома почти. Мегамозг. У меня интернет начал тупить на планшете. Зато я, блядь, посмотрел... Сколько? 10 часов. 10 часов. Пиздец. 10 часов посмотреть. Кто так может? Без перерыва, кстати. Реально без перерыва. Я пожрать сходил всего лишь 2 раза. Пиздец. Мне главное, чтобы в глаз не заехать. Мне надо до 30 минут успеть. Потому что мне на 30 минутах надо... Мне надо еще что-то приготовить пожрать на завтрак. Знаете, такое неприятное чувство, когда ты выдавляешь прыщи, а потом наносишь на выдавленные прыщи жидкое мыло. Не обращай внимания, оно тут стоит, я дебил. О, как! Забыл, как оно называется. Сейчас еще больнее будет. Он пиздец как щипит из-за этих прыщей, которые ночью выдавлял. Опять я полотенце забыл. Оно не отмывается. И я на пол капаю, блядь. Ой. Кстати, демоны из меня не выходят. После того, как я сейчас умылся, мне намного лучше стало. Вот. Эти плечики висят с того момента, как я футболку покрасил.
Ой. Певец. Ёба. Певец. Склад зубных паст. Я сейчас сдохну. Да, у меня тут крем для рук. Судя по вот этому чуду, он мне понадобится примерно 2 недели. Потому что я ее красил с помощью отбеливателя. Без перчаток. На простые руки. У меня потом руки болели. А сейчас у меня болит горло. Не знаю из-за чего. И голова. За то, что не спал. Так. Ой. Извиняюсь. Голова какая-то грязная. Пару минут осталось. Блять, я считать не умею. Я не знаю, какие именно мне надо делать упражнения. Что у меня не найдешь? И молоток. И мухобойка. И какая-то херня упала. И тапок. И утюг, блядь. Это... Пиздец. Ладно. Страдаем. Как бы вас поставить, чтобы вы видели, как я страдаю? Блядь. Что за пиздец? Минуту. Ай, блядь. Я спать чуть не лег. Кстати, я вот эту вот футболку самостоятельно зашил. У меня тут, вот тут была дырка, где-то тут и вот тут, внизу. Я сам зашил. Ой. Да. Мы не агримся. Мы просто всех убьем. Давайте с приседаний, блядь. Я сейчас еще 2 раза сяду и спать лягу. А потом будете видеть. Мне нельзя заниматься спортом. Чуть спать не лег. Ладно, пойдет. Давай быстрее, блин. Что за пиздец? Почему у меня голова грязная? У меня же типа будет свободное время, да? Ёбищные комары. О как! О как! Еще минута. Я не умею отжиматься. И если у меня хотя бы что-то получится, то знаете, я больше не встану. Раз. Все, блядь, нам пиздец. Все, меня земля притянула. Плюс у меня теперь живот болит. И... Давай быстрее. Помогите. И... На гитаре буду, блядь, играть. То, что помогите, помогите. Кстати,
Ничего не было. Ничего не было. Да. Я их отмыл. Пиздец, какие красные были. Ура, победа, все, я пошел готовить. Спасибо вселенной. Моя спина. Ой. Я даже... Ой. Мам, а как омлет готовить? Не знаю. Найди в интернете. Вроде должна все знать. Сегодня какое? Сегодня последний день первого месяца. А чем? Ну, какая-то рандомная ложка. Она не смешивается. Это нормально? Не буду я спать. А я спать не буду. Субстанция ебаная, которая размножается, блядь. Это пиздец, блядь. Все, я тебя не трогаю. Готовься себе там. А я пойду кровать. Он запотевает, сейчас меня съест. Нах! У меня осталось пару минут. И буду я жрать, но не факт. Потому что она, блядь, готовится. Готовится. О, зарядились. Часы ебанулись. Они уже какой раз, блядь, падают. Эй, это пиздец. Уже 21 минута. Они у меня спешат. Как их перенастроить, я не знаю. Да кому я пишу, я знаю. Мне просто лень. Во всем виновата лень. Но вот это мы не обращаем внимания. Я просто мел почти сожрал. Рубовка, какие-то бумаги. Прищепка. Колпачок от духов. Джинсы. Такое ощущение, будто бы я спал не один. Ножницы. О, реально, такое ощущение, будто бы я спал не один. Это бы я кого-то кастрировал. 2 пары носков. Теперь реально ощущение, будто бы я спал не один. А с кем-то. Пиздец. Нет. Как это называется? Херовина. Которую ложишь, потом на нее подушки накрываешь. Просто я вспомнил. Я не тупой. Русичка бы поспорила. Если я буду в своей комнате, а то если я буду разговаривать с телефоном, меня забулят. Я, кстати, не знаю, когда это видео выйдет. Надеюсь, никогда. Но если я его снимаю, значит, когда-нибудь да выйдет.
Да ёб твою мать. Выровняйся, тварь. Я его сейчас выкину. А, победа. Блин. 5 минут. А я только просто заправил. Ёп. Кто придумал это? Правильно, я. Виноваты все. Поголовно. Куда поехал? А чего она такая чистая? Тихо. Да стой на месте. Хотя бы с самого утра заправляю кровать. Удивительно. Такое бывает. Ну, побудь пока изгоем. А можно я так останусь? Нет. Работаем. А, вон. Я подушку потерял. С этой стороны криво. Теперь с той стороны криво. Доброе утро. Доброе утро, с вами поспишь, доброе утро. Ага. Да. Когда есть рифма. Прекращай ночью зомби шататься. Я не виноват. Не виноват. Нихер, значит, тогда днем спать. Терпи. Днем выспись, он ночью как зомби ходит. Ой. Неделю дайте. Или на 40. Неделю. Вот. Меня за нее будет. На целый день. А хер его знает. О как! Время совпало. Это не мое. Это сестры, которая уехала. И неизвестно, приедет ли она сегодня. А у меня Хагиваги в заложниках. Я хочу сдох. Меня киберболят. За то, что я ночью не сплю. Ну, я не виноват. Я реально не виноват. Я виноват. Нет, виновен. О, как. Ревнует. Не обговаривали. Хуйня нас, блядь.
Да господи. Поднял до 200 тысяч. Ну так смотри. Чтобы долго. Старичок, если мы выиграем, я тебе целых 3 дня под ними не называть буду. 300. Сравнял. Скрываемся. Подзов. Ты флеш. Я выйду. Нифига себе. Вот молодец. Никогда такого не видел. Крутяк. Как? Почему он выиграл? Старик, ты меня удивляешь. Потому что стрит флеш больше, чем пара. Я знаю, почему у него стрит флеш. Потому что у него 6 пики, 7 пики, 8 пики. Дебил, ты сказал, что он блефует. Так он и блефовал. Тут стрит флешем. Ну, нос чесал. Ты что нос чесал? Нифига себе. Это он, получается, блефовал, что блефовал. Ну, ты сам видел, что он нос чесал. Ой, что, идиот, нет никакой системы. Да есть, просто на тебе на глаз будет. Да господи. Что за праздник? Ладно. Короче, тут будет Смотрите. мы с Машей собираемся ходить и ехать в День сказать. Да нет. Музыка, в последнее время наша школа с Машей. Я узнаю раньше, чем сама наша. Отлично, Машей. Я могу добираться вперед. Может, поесть не предложи. Просто хочу. Может, я завтра в школу. Я уже столько хорошо потратил. У меня ощущение, что это я здесь встречаюсь. Даже музыка, извини. Еще друг называется. Но если у тебя нет денег, зачем ты везде ходишь? Ну как по-другому? Скажите, как отношения? Отношения — это когда люди говорят друг другу правду. Просто скажи, что у тебя нет денег. Да ладно, зажал, так и скажи. В смысле не хочешь кино? В этом, когда произойдешь, половину уже. А хочешь? Жди тогда дома сидим. Где-то. А я уже поел. А если хочешь, не напишешь. Ну, а что будем дома делать? Кино смотри. Ты можешь сегодня потерять в Иди. жизнь. Иди. Короче, кончилась у нас кузя романтика. Рано переживаешь. А когда уже закончится пельмени, тогда не будет. Кино, цветы, прогулки. Все, он решил, что своего добился, можно больше не париться. А, ну я через это тоже прошла, когда была замуж. Да? И что ты сделала? Развелась. Я так просто удача. Я не устою. Духота, воды соком раскрываю. Стив, ты что, ты же голоден. Все простудимся. Регулярное проветривание и есть лучший способ не простудиться. Случайно. Ты права на все 38,2. Я все купила. Капли, таблетки. Марина, кого ты знакомая? Зачем? Телефон? Я могу поставить. Я даже на курсы ходила. Я через все. Не все. Я после спортивного ориентирования была несколько. Мария Владимирович узнал, что у вас день рождения, и решил вас поздравить. Вы все-таки наставник обучения. Флагман историографии. Я знал, в общем. Вот. Значит, вы и я решили таким образом прорубить атмосферу. Мое отношение к вам изменится. Я по-прежнему считаю вас разделяем, но эффективность. Кнопку поставить. Мама тебе Заколдую. разрабу наступила. Ну, ты сходи, переоденься. Она вроде говорит, что... Гитлер в юбке. Нет. Я его не люблю. А в итоге Хорошая кличка. я его люблю, Прижилась бы. никому не подпущу. Который я Никого не просто подпущу. не имею права ассоциировать себя. Всё. Нет и нет, идем дальше. Прикольно. Давайте отталкиваться от вашего... Хорошего
был вариант. Коротко, пока Слушай, сестры нет. нет. Забираем. Когда она есть? Простите, Я простите. ее не трогал. Идем дальше. Ищем. Она где-то здесь рядом, витает. Ее сейчас хотите. Холодная еда. Нет, ну, холодный мне нравится. Холодный рассудок, трезвый разум. Так, стоп, есть холодная. Что у нас холодная? Морозная. Лед. Сосуда. Привет, полный привет. Так, снег, снежинка, снежная баба. Снежный налет. Да. Снежная королева. А что, не нравится? Не, ну если нравится, конечно, можно, но... Вот так, чтобы опять убедиться. Нет. Все, работаем по снежной королеве. Фу, может, очень большое. Я же больше раз не съедал. Это твоя вкусная. Меньше. Ну, самое вкуснее, конечно. Я не хочу. Я что думаю, ты же готовила стол мира. Я? Да нет, что тебе готовить, не хотня. Ты серьезно? Ты можешь пирог? Вообще, а может? Какой пирог? Любой. Только вишня не вкусный, а то если просто был цибуль. Ладно, окей, только это, подожди минуточку. Алло, Ян, ты где? Где? Еще раз. На паре. Сейчас. Он просил пирог приготовить, нужна твоя помощь. Я не могу, я на паре. Я не могу, я не умею. Так скажи ему. Ян, я же тебе объясняла. Когда что до вечера, пока спать пойду. Блин. Хотя знаешь, у меня есть одна идея. Ладно. Ну все, я... Подонок. Нет, он просто подонок. Я так понимаю, это про Антона? Кого еще? Почти убрался. Ну, повел себя. Осталось пропылесосить, убрать вон те коробки. Только раньше куда? так у него не злилась. У меня Конфетки раз, съела. два, эту коробку от бассейна, если я трону хоть пальцем или ножом, меня потом на фарш. Ты слышишь меня? Он сбежал после секса. Слышу, ты что, реально? Он Ой. поступил как трус, он слинял. Если что, вы не слышали. Едь, Вон там у Я меня думаю, что нужно коробка, было чтобы со мной поговорить. в которой находится всякий хлам. Да при чем тут это? Человек 2 месяца за мной бегал. Он строил из себя влюбленного, чтобы потом... Ну, можно просто поговорить. Мне нечего с ним разговаривать. Ладно. Кристина. У меня еще время. Пошел вон. Чего? Дверь закручу, вылупился. Я не знаю, что в этих видео снимать. Что делаешь? А, да вот, Герману глаз кидаю. Вот попал. Может, в кафе сходить? Ну, в кафе. Пойдем. А, моя нога! Лучше в кино? В кино? Ну, если хочешь, пойдем. Не, лучше в кафе. Мне надоело, что ты постоянно со мной соглашаешься. У тебя свое мнение есть или нет? Куда поставить? Почему оно всегда совпадает с моим? Да, ё... О как! Он же его... Ага. Алло. Олег Андреевич, здравствуйте. Это Кристина. Сейчас будем занято? расклеивать постеры. Ничего. Я просто хотела 3 из поговорить них по поводу висят. долгов Антона по клубу. А мне А, тут уже освободились? чуть-чуть. Он закрыт. Чуть-чуть. Ангельский свет, блядь. Ну что, куда идем? В кино или в бар? А сейчас, я подумаю. Боулинг! Пешком пойдем. Тут всего-то 5 километров. Всего-то опять. Безалкогольное. Два сахара. Молоком! Будем нас тут смотреть есть. «Полночь в Париже». А?
Ставлю. Ну, разные. На 200%. Ну, Маша же играет. Так ты же сама сказала, что я принял решение. Как вырубить? Будем показывать пусто. Начнем с вот этого. Потом вот это. Вот это вот прикольно получилось. Ну, над кроватью. И над столом. Он пленник. Времени 10:04. Повторяюсь, они спешат на 1 минуту. Красота. Я сейчас буду убирать коробки. Зазу. Капец, у меня руки чистые. Если что, я был в огороде. Помогал. Пиздец. Вот так нормально. Можно ёбнуться. Да. Обед я не просрал. Я хотя бы поел блинов и доел омлет. Да. Омлет за завтраком я не доел, потому что я его не дожарил. Поздравь меня, блядь. А сейчас сколько, блядь? 13:02. Иду за подругой. Потому что она сказала, что именно сегодня надо из-за ней заходить. Потому что у нее забрали телефон. Тем временем я. А я не привыкаю. Честно, мне пуфик. Я уже какой раз за ней захожу. Ой, все, подхожу. Сижу, блядь, жду ее. Хочется чихнуть. Ой. Я не виноват, у меня насморк. Ой. А меня видно? Я сейчас сдохну от насморка. Наверху, когда подписан, да. Ты что, дурак, что ли? Я сволочь. Ты тварь. Ой. Реклама. Где начальник? Значит, я тебе мог написать, да? Нет. А это тогда что? Мама на 2 часика разрешила. Я тебя сейчас пристрелю. Тихо. Ой. Я должен был вернуться домой в 17:40, а сейчас только 15:30. 3:30, ёб твою мать. Каким это образом? Могу объяснить. Когда мы гуляли, мы пришли снова к подруге домой, охладиться и попить воды. Пришли и засели в телефоны. Я начал листать ТикТок и чуть у нее не уснул. И она такая: может, ты что, тут уже дрыхнешь? Я говорю: да, сейчас вообще разложусь тут. И после этого я предложил такой: а давай сейчас дойдем до успеха. Это магазин, который, ну, расстояние от моего дома и от ее дома одинаковое. Давай дойдем до успеха и по домам. И она такая: окей, давай. Пришли. В итоге я чуть на полу спать не лег. Я пришел
И чуть наушники не разъебашил. Но когда я пришел в сознание человека, который ёбнулся на пол и чуть не уснул на полу после того, как пизданулся на него, я понял, что это пиздец. Я говорю, окей, надо пойти поесть. И тут много чего поесть. И рыба блядская, которую я не ем. Спасибо. Зато есть блины. Но нету сгущенки. Так, догадайтесь, кто проебал челлендж, а точнее не выполнил правила 2Е и 4Е правила. Буду честным, после того, как поел, я пошел в комнату, лег на кровать и буквально через 3 минуты я уснул. Ну а теперь давайте так, эта попытка была проебана, я сниму вторую попытку. Разумеется, через год эту попытку будем считать неудачной. И на этом все. Но я не прощаюсь. Увидимся в следующем видео.